Друзья, уважаемые подписчики, всем привет! Значит, тема сегодня у нас такая. Машинка, как обычно, Mazda Atenza 2004 года. Правый руль. Значит, я где-то недели две назад поменял колодки передние. Вот. Как бы поначалу все нормально, вроде как бы скрип какой-то был при торможении, то есть колодки притираются, как бы напрягало, но ждал, когда притрут, все-таки скрип этот пропадет. В итоге при торможении вот этот визг, скрип, он пропал. Но появился постоянно какой-то, вот знаете, как будто колодки не разжимаются, а как будто они чуть-чуть постоянно трут от диск, от тормозной. Вот. То есть это было и в движении, а если при торможении, это как будто еще усиливалось. Особенно это слышно, если едешь где-то вот между заборами. Еще лучше, если металлические заборы по обе стороны, слышно просто охеренно. Прям какое-то гужение такое. Вот. Я сейчас снял колесо. И смотрите, слушайте звук. Вот слышите, вот этот писк. Но это я просто рукой делаю. Вот. А получается, когда я еду, колодка же скоба ходит. И вот это вот язычок, который находится на колодке, я обычно его отрываю. В этот раз я оставил, то есть, вроде как бы нормально. Вот об этот язычок, вот этот вот суппорт трется, и вот этот вот скрипучий звук создается. Сейчас я, получается, сниму суппорт, уберу эти хохоряшки, язычки этих с колодок с этой стороны и с той тоже стороны. Ну и, собственно, я думаю, что как бы проблема была в этом. Потому что при замене колодок, что и в этот раз, я всегда брал смазку, все направляющие смазывал, все смазано, как бы тут закисания какого-то ничего не должно. Поршень я тоже проверил, он отлично работает, никакого заедания нет. То есть проблема вот в этом. Поэтому сейчас я все это поменяю, уберу, соберу, поеду и покажу вам, пропало, не пропало. Если видео кому-то было полезно, ставьте лайк, смотрите. Следующее видео я сниму. В принципе, может, таких видео уже много, но тем не менее, все равно сниму, раз все равно буду. Я буду задние колодки менять. И, в принципе, покажу процедуру. Может быть, кому-то это будет, интересно. Может быть, кто-то чего-то не знает. Вот, а так, подписывайтесь на канал. Всем удачи, пока.